Деревянные покрытия скрипят. Первым и очень важным шагом является определение причины скрипа. Часто это связано с неправильной технологией укладки пола. Если у вас уложена паркетная конструкция замкового соединения, то скрип доски может происходить из-за неподдержания температурно-влажностного режима, или еще вариант: замковое соединение начинает притираться и обламывается со временем при интенсивной эксплуатации, что приводит к скрипу доски. Обычно обламываются замки при выборе более дешевого продукта. Если у вас появился скрип после укладки инженерных конструкций, то была изменена технология укладки. Либо основание не было готово для укладки и не были соблюдены тех требования Санпина. Чтобы избежать таких моментов, перед укладкой паркета пригласите технолога, который сможет проверить основание под укладку паркета и составить акт. Еще одна распространенная причина скрипа – неправильное соединение досок пола. В этом случае вам потребуется заполнить эти разрывы специальной деревянной или полимерной шпаклевкой, чтобы обеспечить более прочное соединение и устранить скрип. Наконец, после того, как вы успешно устраните скрипы, не забудьте о регулярном уходе за деревянными полами. Чтобы не пропустить еще больше полезной информации, подписывайтесь на Living Tree.